9 манипуляций, которыми абьюзер может заставить тебя поверить в том, что он изменился. Я часто сталкиваюсь с такими ситуациями, когда вот женщины описывают, что женщина находится в отношениях с мужчиной. Поведение мужчины женщина оценивает как абьюзивное. Оно разрушительное, оно ей не нравится, но она еще вот находится в такой точке выбора. Она еще не приняла решение, что она точно с этих отношений уходит. Жить так, как дальше, ничего не меняя, она тоже в этих отношениях невозможно больше это терпеть. И она вот думает, можно ли здесь что-то изменить, в каком направлении двигаться. И в такой ситуации часто вот этот вот партнер, мужчина с абьюзивным поведением, может сделать что-то, что заставит женщину поверить, что он меняется. Меня зовут Евгений Масеев, я психиатр и психотерапевт, я давно работаю в теме психологии отношений. И сегодня мы поговорим о 9 манипуляциях распространенных, которыми абьюзер заставляет свою жертву поверить в то, что он изменится. И что в этих отношениях как будто бы есть какая-то перспектива. Я думаю, что эта тема должна вас заинтересовать, поэтому сразу можете поставить лайк под этим видео. Подпишитесь на мой канал, чтобы не потерять меня, и мы с вами начинаем. Первое – это лавбомбинг после приступа эмоционального насилия. То есть включается такой абьюзивный вот этот вот стандартный цикл, когда напряжение, взрыв, потом медовый месяц. Напряжение, взрыв, медовый месяц. Ну, грубо говоря, как это выглядит? Предположим, мужчина вдруг почему-то вот пропал куда-то. Или он молчит, тебя игнорирует. Токсичное насилие молчанием. Ты испытываешь напряжение, ты чувствуешь, что тебя это разрушает. Или он там, скажем, стал вдруг каким-то таким ядовитым, язвительным, как-то вот тебя обесценивает там прямо или как-то косвенно оскорбляет. Тебе неприятно, и вдруг он появляется, он очень внимательный, обходительный, какие-то, не знаю, приятные слова тебе говорит, подарки, предлагает куда-нибудь там поехать. В такой ситуации этому человеку важно просто немножко тебя успокоить, отвлечь, чтобы потом он мог опять позволить себе вести так, как он себя ведет обычно. Как правило, вот это абьюзивное поведение, это не следствие какого-то злого замысла, это следствие такой, что ли, эмоциональной незрелости и неспособности выстраивать здоровые гармоничные отношения. Человек вот так вот вытирает ноги о своего партнера, потому что он иначе не может поднять свою самооценку. Вторая манипуляция, которая может ввести вас в такое заблуждение, что абьюзер меняется, называется гуверинг. От слова гувер, это был такой пылесос. Ну, в общем, так уж называется эта манипуляция. Это когда другой человек тебя засасывает обратно в отношения, затягивает, потому что ему важно тебя вернуть. Это, собственно, такая специфическая манипуляция, которую, как правило, используют люди после того, как они отношения сами, так сказать, испортили. И потом нужно обратно партнера втянуть, чтобы позволить себе вести себя так же. То есть, опять же, похоже чем-то на предыдущую ситуацию. Только в лавбомбинге мужчина обычно старается завоевать женщину, любовью, с подарками, вниманием, еще какими-то вещами. В случае с гуверингом это просто такое затягивание. Он навязывается, постоянно говорит, вспомните вот хорошие моменты, я вот тебя прощаю, или там, прости, пожалуйста, меня. То есть это такая, по сути, навязчивая попытка как-то вот вас втянуть в отношения. Как это обычно работает? Вчера мужчина вроде вел себя абьюзивно, а сегодня он уже говорит о том, что хочет, чтобы женщина к нему вернулась. Он начинает как-то какие-то слова подбирать. Женщине кажется, что мужчине эти отношения важны. А что он так много об этом говорит? Почему он хочет, чтобы женщина вернулась? Потому что ему, наверное, ценны эти отношения, цена женщина. То есть вот это может, так сказать, в такое ввести в заблуждение, что о чем так запаривается. Почему он так переживает по поводу наших отношений. Не потому, что ему важна женщина и важны эти отношения. Ему важна вот та ситуация, та диспозиция, которая была до того, как вы начали отдаляться. Ему важно, чтобы вы были рядом с ним, чтобы он мог вести себя так, как вот он хочет себя вести. Третья манипуляция – это слезы и признание своей вины без фактического изменения поведения. Это, конечно, хорошо действует на таких эмпатичных, чувствительных женщин, очень таких которые трогают мужские слезы, или вдруг он вдруг стал таким эмоциональным, он вроде бы как показывает раскаяние, и, конечно же, женское сердечко тает, она не может просто видеть, как он ничего себе, раз он плачет, раз он так признает свою вину, но это же не может все быть неправдой. Но это может быть все неправда, если это особенности этого абьюзивного поведения. То есть он все говорит, он плачет, он признается, он там клянется. Важно смотреть на действие. То есть здесь важно не спешить. Потому что часто бывает так, что вот такое поведение мужчины, оно женщину приводит в эмоциональное состояние. В эмоциональном состоянии нам сложно принимать рациональные какие-то решения. По определению. Соответственно, женщина думает, наверное, раз он такой эмоциональный, то, может, не знаю, у него, наверное, растопилась его эмпатия или что-нибудь такое, женщина думает. И она делает какие-то поспешные выводы. А здесь важно смотреть, что происходит. Если человек покаялся, если ты его прощаешь, то важно же понимать, он когда покаялся, он вообще понимает, по поводу чего он признает свою вину. То есть как он меняет свое поведение.
Нужно посмотреть на то, что происходит, так сказать, практически. Четвертое. Это обратная ситуация. Это временное изменение поведения, без какого-то там раскаяния, без слез, без эмоциональных моментов. Обычно после какого-то обострения в ваших отношениях, какого-то конфликта, когда вы что-то говорите, что вот так, как ты ведешь себя, мне не подходит, и я вообще подумаю о том, чтобы разорвать эти отношения. Вдруг он молча меняется в поведении, ведет себя вроде так, как вам важно, так, как важно для этих отношений. Но это происходит какое-то непродолжительное время. Предположим, вы можете замечать, что каждый раз, когда я говорю о том, что мне не нравится, как ты себя ведешь, и давай с тобой пересмотрим вообще формат наших отношений, 2 недели он как шелковый, но больше, чем 2 недели его не хватает. Тоже такая манипуляция, когда мужчина просто своим поведением пытается как-то успокоить, как-то отвлечь женщину, чтобы она забыла этот конфликт, а потом, когда возникнет через 2 недели новый конфликт, может это все будет восприниматься как с нуля, без контекста предыдущих конфликтов, как будто бы мы об этом раньше не разговаривали. Пятая манипуляция, это такая манипуляция интеллигентных, таких богемных абьюзеров, это когда мужчина говорит женщине: я все осознал, я пойду на психотерапию. Или смотри, я себе купил книжку по отношениям. Или пойду на какие-то курсы. Часто женщины думают, раз он уже делает какие-то реальные действия, раз он собрался уже пойти к психотерапевту или пошел уже, он там ходит на эту психотерапию, значит, так сказать, дело в шляпе. Но тут надо понимать, что результат происходит не от того, что человек начинает что-то делать, а от того, что он что-то в результате делает. Потому что часто бывает так, что мужчина, скажем, ходит демонстративно, говорит: завтра у меня ж психотерапия. Потом он приходит от терапевта, начинает все рассказывать, о чем они там разговаривали. Женщине кажется, столько ж процессов происходит, наверное, там что-то происходит. Дело в том, что когда мужчина ходит на терапию для того, чтобы работать с собой, как правило, процесс такой сложный и часто неприятный, ты там особо окружающим не рассказываешь, что я ходил, там столько всего осознал. То есть, если мужчина приходит и все прям рассказывает, есть вероятность, что он вообще туда ходит для вас. Кстати, формально ходит для того, чтобы было какое-то демонстративное поведение. Или, скажем, купил себе книжку по отношениям, и эта книжка то здесь лежит, то здесь на видном месте, то еще где-то. Он там эту закладку постоянно перекладывает, а ничего не происходит. То есть смотрите опять же на то, какой есть результат. Что там человек делает, это его вопросы. Решил что-то там над собой работать, пусть работает. Вам-то важно не что он работает, а что он там наработал, чтобы вы находились в отношениях. Шестая манипуляция, она часто идет в комбинации с предыдущей, это такая публичная демонстрация нового такого какого-то проработанного, более чувственного образа себя. Где-нибудь в компаниях или там в соцсетях посты мужчина пишет. Какие-нибудь там он, не знаю, там в компании начинает вдруг говорить о том, что как важно, чтобы рядом с мужчиной находилась женщина, и как это очень ценно иметь такие здоровые отношения, как важно говорить об эмоциях. Он что-нибудь такое заряжает, все думают, ничего себе, прям какой он такой эмпатичный. Или там в соцсетях пишет что-нибудь типа цитаты, что неважно, сколько раз ты прав, если твоя девушка плачет. И там женщины все пишут: о боже, какое у тебя большое сердце эмпатичное, какой ты чувственный. То есть, казалось бы, вроде бы как какие-то должны тут происходить изменения. Они и могут происходить, но могут не происходить. Может быть так, что, скажем, мужчина просто понимает: да, значит, мне говорят, что я абьюзер, я вроде бы веду себя как-то абьюзивно, а ждут от меня, что я буду каким-то таким суперчувственным, супер-мега таким развитым эмоциональным интеллектом. Но я буду, значит, так себя и вести, буду так это и показывать. А как в результате мужчина себя ведет по отношению к женщине, знает только одна женщина, это вы. Та женщина, которая рядом с ним находится в отношениях. Если вы видите, что то, как он с вами себя ведет, резко контрастирует с тем, как он себя репрезентует в обществе, то какая разница, что он там пишет в соцсетях и как он себя ведет в компании. То есть пока перемен, значит, не произошло. Седьмая вещь, достаточно сложная, это ситуация, когда мужчина часть своей вины перекладывает на женщину, объясняя это тем, что в отношениях оба ответственны за тем, что происходит в отношениях. С одной стороны, да, в целом, если в общем говорить, если это два равнозрелых, равнозначимых человека, то оба ответственны за то, что происходит в отношениях в целом. Но в каждом конкретном случае человек ответственен за то, что он делает лично. Если мужчина наговорил каких-то гадостей женщине, то за то, что он наговорил, ему важно взять на себя ответственность, и только это позволит ему почувствовать вину и попросить прощения. И если он признает свою ответственность и попросит прощения, появляется возможность, что наступит примирение, что наступит эта встреча. Ситуация, когда мужчина говорит, что послушай, да, я тебе наговорил гадости, но ты меня сама спровоцировала, ты же сама этот разговор подняла. То есть он перекладывает часть своей вины за то, что он сделал. Возможность какого-то покаяния, прощения, примирения и этой встречи, она отступает.
Даже если, предположим, перед тем, как мужчина оскорбил женщину, женщина ему что-то сказала, что его спровоцировало, либо что он воспринял как что-то провокативное, это был предыдущий поведенческий эпизод. То есть понятно, что когда мы находимся в отношениях, все, что мы делаем, это можно привязать к тому, что перед этим сделал другой человек, партнер. Потому что наше общение непрерывно. Но ответственность за свои действия важно брать на себя без привязки к тому, что там происходило только что, вчера, неделю назад и так далее. Потому что иначе невозможно помириться. Поэтому если вы находитесь в отношениях с человеком, который постоянно на вас перекладывает часть собственной вины, знайте, что это технически не позволяет вам увидеть друг друга в отношениях. Это не позволяет вам прийти к этому примирению. 8-я манипуляция называется breadcrumbing. Если так литературно переводить, это крошки со стола. Это когда в ситуации, когда мужчина с женщиной не разговаривает, предположим, ведет себя очень холодно, он периодически как такие подачки устраивает эмоциональные. Иногда он ведет себя тепло, может какие-то редкие теплые сообщения присылает на фоне такого общего холода. Как правило, если у женщины есть проблемы с самооценкой, если женщина, не знаю, или находится в какой-то эмоциональной зависимости, то есть когда она видит, что в этих отношениях тепла никакого нет, но она на что-то там надеется, и эти короткие такие подачки, короткие эти крошки со стола позволяют ей как будто бы поверить в то, что возможно изменения происходят. Такая манипуляция, как правило, больше говорит о проблемах с самооценкой у женщины, чем о том, что мужчина собирается как-то меняться. То есть это такое поведение мужчины, когда он старается с женщиной удерживать контакт какими-то минимальными усилиями, минимально возможными. И так уж получается, что в этих отношениях ему достаточно немного нужно делать для того, чтобы женщина все еще находилась в своих иллюзиях, что все будет хорошо. 9-я манипуляция, с помощью которой абьюзер может постараться убедить вас в том, что он изменится и все у вас будет хорошо, это апелляция к общему прошлому или будущему. Предположим, он говорит: вспомни, мы с тобой тем летом были на море, как было классно, помнишь, какие были хорошие деньки, мы скажем, думали с тобой о будущем, мы планировали, как мы с тобой поженимся или куда-нибудь поедем. То есть он говорит о каких-то важных вещах, теплых из прошлого или тех планах, которые у вас были. Таким образом он подсвечивает ценность этих отношений для вас. Вы понимаете, что да, все-таки много чего хорошего было. С другой стороны, когда он об этом говорит, создается такое впечатление, что, наверное, для него тоже это ценно, что бы он об этом еще говорил. Но это вовсе не говорит о том, что он что-то собирается менять или он в общем может что-то поменять в своем поведении. То есть, если вы, скажем, знаете, что вы склонны к какой-то сентиментальности, такой ностальгии, то такая манипуляция может хорошо работать на вас. Но тут, опять же, нужно смотреть на реальность, на то, что происходит в реалии, как поведение этого человека меняется прямо сейчас, чем его поведение сейчас, сегодня отличается от поведения вчера и как оно будет отличаться от сегодняшнего завтра. На это нужно смотреть. Все вещи, которые связаны с тем, что как оно было раньше хорошо-хорошо, как оно потом будет хорошо-хорошо. Это все очень приятно и тепло, но это не касается реальности. Если вы понимаете, что вы находитесь в отношениях, которые вас не устраивают, и вам сложно понять, партнер он меняется, вообще он может измениться, не может измениться, что происходит, и вы хотите в этом разобраться, можете записаться ко мне на консультацию. У меня под каждым видео на канале есть ссылка для записи. Я работаю с клиентами из разных стран. Из-за того, что мы, когда находимся в отношениях, мы предвзяты и к себе, и к близкому человеку, бывает, что вообще сложно, так сказать, со своей точки зрения увидеть, что здесь происходит. Иногда необходима просто эта иная точка зрения, чтобы в рамках психотерапии можно посмотреть на себя со стороны. Бывает, что в ходе первой консультации вскрываются какие-то важные проблемы. Предположим, женщина склонна к созависимым отношениям. Или есть какие-то проблемы с самооценкой у женщины, о чем я уже говорил в этом видео, что когда поведение, по сути, абьюзивное мужчины воспринимается как какое-то неоднозначное. Вроде как не совсем еще понятно, что он так себя ведет, может что-то здесь еще и получится. То есть это проблема не в том, как ведет себя мужчина, а проблема в том, как женщина к этому относится, какая-то нечувствительность к себе. Поэтому, если вы понимаете, что у вас назрели какие-то вопросы по поводу себя, то, пожалуйста, обращайтесь, совсем разберемся. Также, если вы когда-нибудь сами находились в отношениях с абьюзером, и он старался вас как-то вернуть, поделитесь в комментариях, с чем вы столкнулись, я вам буду благодарен, если вы поделитесь своим опытом. Если эта тема вам кажется важной, видео понравилось, ставьте лайк, я вам буду также благодарен. Подпишитесь на мой канал, чтобы не потерять меня, берегите себя и своих близких, и до встречи в следующих выпусках.